охуенно слышно. Ну, хуй делать, поехали. По домам? Да. Ништяк. Может быть это? Блять. Звездочки, а что держишь двигатель? Ну, блять, болт там вот этот. Ну, короче, что есть, да? Только, блядь, снимать, смотреть. Короче, треска это нездоровый. Я, блядь, просто что, Серега, давай, бля, я тачку нахуй. О, работает. А вот это пизды не давали? Круг сделал. Я круг сделал. Там ты как будто небольшой поход, да? По-разному. Там туда что-то бросили нахуй. Блять, вот там вот в этом месте заебись слышно. Нет, так вот. Не трогай, блядь. Ругаюсь, меня же трогай. А что, хуй ты хуйней маешься, ты что, закрывай, блядь.